День за днем мы следим за развитием событий в республике и за ее пределами. Подводя итоги этой недели, расскажем о самых заметных новостях. Это программа «Якутия. День за днем». В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. И вот чем запомнилась уходящая неделя. Помощь от Якутии бойцам в зоне специальной военной операции не прекращается. Еще 4 квадроцикла «Сокол» доставили военнослужащим. Такая техника на передовой очень пригодится. Подвоз боеприпасов, допустим, на линию соприкосновения, даже вывести раненых будет раз 70-80 быстрее. Якутск тонет в талых водах. Руководство города оказалось не готово к таким объемам. Администрации столицы дали неделю на вывоз снега и откачку талых вод. Дано поручение, чтобы мы еще усилили работу административной комиссии городского округа. Пока ситуация не выровняется, наши структуры будут работать совместно с администрацией города Якутска. Жить и работать в комфортном и безопасном городе. Как преобразится Нерюнгри в ближайшее время? Необходимо проголосовать. Большой, хороший сквер, огороженный сквер, в котором будут малые архитектурные формы, будет зона для детей, будет зона для подростков, ну и зона отдыха для других слоев населения. Кадровый голод в Ленском районе. На рынке труда представлено более 150 вакансий. В основном отсутствуют специалисты рабочих профессий. Проходит обучение стропольщики и проходит обучение специалисты автокранов и башенных кранов. Опять-таки с конкретным уже трудоустройством на период навигационный. Российские биатлонисты продлили сезон тренировок. Группу спортсменов в Алдан привез заслуженный тренер Юрий Каминский, который на этот раз сам встал на лыжи. У нас возможность до мая спокойно проводить соревнования любого масштаба. И такие центры, как Алдан, Петропавловск-Камчатский, Мурманск, они не задействованы вообще сейчас во всероссийских соревнованиях. В Якутии бойцам в зоне специальной военной операции не прекращается. Еще 4 квадроцикла «Сокол» доставили военнослужащим. По словам бойцов, такая надежная и мощная техника на передовой очень пригодится. Они передают всем землякам большой привет и поздравляют с наступающим Днем Республики. Подробности у Александра Хавренко. Квадроцикл отправится на передовую, и, как говорится, там, где пехота не пройдет, там проедет «Сокол». Бойцы из Якутии регулярно отправляют заявки с просьбой предоставить им необходимое оборудование, будь то тепловизоры, квадрокоптеры или, как в этом случае, вездеходные квадроциклы. В кратчайшее время эти заявки рассматриваются и выполняются. Появление квадроциклов на линии фронта значительно облегчит жизнь нашим воинам. Спектр применения этой техники весьма широк. Подвоз боеприпасов, допустим, на линию соприкосновения, даже вывести раненых будет раз 70-80 быстрее. Квадроцикл, что нам нужен будет для того, чтобы оперативно двигаться. В это время у нас маневры, где-то наступление, где-то противник наступает, где-то мы наступаем, чтобы операторы БПЛА на нем передвигались очень быстро, оперативно. Учиться управлять квадроциклом несложно, но одно дело использовать его на охоте или на сельхозработах, и совсем иначе обстоит дело на фронте. Водителем нового «Сокола» назначен боец с позывным «Самурай», у которого есть и квалификация, и опыт работы с подобной техникой. Наша республика выдала нам квадроцикл, за что мы очень сильно благодарны. В первую очередь, лично мое мнение, он будет нужен для срочной эвакуации раненых. То есть можно будет быстро подъехать к любой точке, быстро загрузить человека, а также вынести до зеленой зоны, где его уже подхватят медики, чтобы в дальнейшем вывести до ближайшего госпиталя. Всего же в зону специальной военной операции планируется доставить полсотни вездеходов «Сокол» и обеспечить ими как можно больше частей, в которых проходят службу военнослужащие из Якутии. Александр Хавренко, Петр Шестаков, Новоазовск, Донецкая Народная Республика.
Опорные пункты Якутии также продолжают свою работу на территориях вблизи зоны проведения специальной военной операции. Практически ежедневно поступает гуманитарная помощь от республики. Предприятия и простые граждане отправляют бойцам на передовую товары первой необходимости. Средства гигиены, продукты питания, носки, одежду и многое другое. В самом пункте сотрудники формируют индивидуальные наборы для военнослужащих. Кроме этого, в посылку обязательно вкладывают письмо или рисунки от якутских школьников. На данный момент посылки в первую очередь направляют бойцам на передовой. Ну, вот сегодня приехали, получили гуманитарную помощь с нашей большой земли, Республики Саха-Якутия. Ну, конкретно с районов, именные посылки. Получается, есть у нас центр, куда мы оставляем заявки, то, что нам необходимо. По этим заявкам по возможности отработала родная республика, родной Улус. Всем спасибо, все получили. Получил себе, и товарищи, которые на работе не могли приехать, за них тоже забрал. Все, теплая поддержка чувствуется от вас. 50 тонн груза отправили волонтеры штаба всероссийского движения «Мы вместе». В штабе волонтеры шьют маскировочные костюмы, дождевики, чехлы для оружия, аптечки. По просьбе волонтеров Крыма пошили еще 200 аптечек. Также в госпитале раненым бойцам отправляют свежие газеты. Каждый четверг из типографии доставляют издания газет «Кым», «Саха-Сире», «Якутия». Стараемся как можно быстрее отправить туда, ближе к линии боевого соприкосновения, тут нашу помощь. Поэтому у нас почти еженедельно уходит по 1,5 тонны. И одно из основных тоже направлений стало в последнее время это подготовка и направление помощи для раненых ребят, которые находятся в госпиталях Санкт-Петербурга, Москвы, Екатеринбурга, Владивостока, Хабаровска. И здесь очень большую помощь нам оказывают сельхозники, которые свою такую экологичную продукцию направляют для наших раненых. И мы очень надеемся, что эта помощь, которую мы направляем, она позволяет нашим ребятам быстрее в себя влить жизненную, родную энергию. Тем временем единый центр отбора на военную службу по контракту работает в санатории «Абырал». Центр открыт для удобства. В нем кандидаты могут пройти собеседование и полный цикл необходимого медосмотра в одном месте. Для жителей районов также предусмотрено пребывание в санатории. Для этого обустроены отдельные комнаты. Подробнее расскажет мой коллега Юрий Осипов. Для прохождения военной службы по контракту рассматриваются кандидаты от 18 до 59 лет. Однако в отдельных случаях учитываются и граждане до 65. Это зависит от желания самого кандидата. Желающие поступить на военную службу должны иметь не ниже 9 классов среднего образования и категорию годности к военной службе А или Б. Пока проходят отборочные мероприятия, люди готовят документы, формируем личные дела, снимаем копии документов для личных дел. И в течение дня, получается, отборочные мероприятия проходят, и документы направляются в пункт отбора на Чапалова 23. Здесь мы формируем их проект приказа по желанию кандидата, в какую часть он желает уехать и на какую должность, и мы подаем его в приказ. В одном месте кандидаты могут пройти всех нужных врачей – окулиста, хирурга, невролога, лора и терапевта. Здесь же на месте они сдают анализы и ФЛГ. Для этого здесь есть все необходимое оборудование и даже передвижной мобильный флюорографический кабинет на базе автобуса ПАС. Организовано очень хорошие рабочие места. Все медицинское оборудование тут у нас на местах. И с подключением интернета наши врачи работают в нашей медицинской информационной системе. На каждого кандидата заполняется карта медицинского осмотра. Все это потом у терапевта, врача сводится, и пакет документов с результатами обследования полностью передается на военно-врачебную комиссию. Здесь для кандидатов созданы все условия, чтобы прохождение медосмотра было максимально комфортным. В санатории обустроены 13 комнат на 40 койко-мест. Каждая комната оборудована душем, телевизором и интернетом. Развернули для того, чтобы они проживали здесь на местах и проходили весь медосмотр. Они находятся здесь до издания приказа и до вылета.
в центре в этом у нас, в принципе, все удобства есть для того, чтобы кандидаты могли чувствовать себя как дома. В каждом номере у нас благоустроенные они, 4-разовое питание, есть у нас библиотека. Более того, в центре особое внимание уделяют психологическому состоянию кандидатов. Психолог проводит с каждым из кандидатов индивидуальную работу, чтобы выяснить, готовы ли они к несению службы. По моим наблюдениям, настрой у людей есть, люди настроены в целом, уже решение у них принято, поэтому то есть, такого прям какого-то страха, возможно, паники пока не наблюдается. Тех, кто приезжает из других районов, встречают в аэропорту и довозят прямиком до центра. Претенденты, прошедшие отбор, также доставляются до аэропорта. Сами кандидаты отмечают быстроту и удобство централизованного формата отбора. Здесь прям вообще очень все в одном месте, и специалисты такие прям доброжелательные, анализы, там все это очень быстро. Ну, как бы это понятно, для удобства, для ускорения всего этого, это очень удобно. Как сообщили медики, весь осмотр занимает от 1 до 2 дней. Открытие центра позволило существенно ускорить процесс отбора кандидатов. Центр работает чуть больше месяца, но за это время через него уже прошли порядка 80 кандидатов. Юрий Осипов, Василий Сафронов, Григорий Охлопков, Якутия. День за днем. Кроме того, в Якутию прибывают мобилизованные бойцы. Так, в Якутске на минувшей неделе встретили 21 мобилизованного участника спецоперации. В аэропорту их встречали представители правительства республики, их родные и близкие. По традиции бойцам вручили якутские ножи от имени главы Якутии Сына Николаева. По словам военнослужащих, они были мобилизованы осенью прошлого года. Участникам спецоперации предоставили возможность увидеться с семьей. Сейчас у них идет 20-дневный отпуск. Мобилизованы были 25 сентября 2022 года по частичной мобилизации. 3 месяца где-то лежали в Уссурийске, то есть проходили обучение. Потом поехали в земли уже Украины, получается. Уже 3-й месяц лежим в Запорожской области на защиту города Энергодара. Не забывают и тех, кто добился успеха в боевых действиях. Так, бойцам добровольческого отряда «Барс-2» вручили награды, медали за мужество и отвагу, проявленные при исполнении воинского долга. Защитникам Родины вручил премьер Андрей Тарасенко. Он поблагодарил награжденных за самоотверженность при исполнении военного, гражданского и служебного долга. Дома у себя я с Самиконского района хотел заниматься и хочу и буду патриотическим воспитанием молодежи. Беседы, лекции, воспитание, тот опыт, который получил я на СВСВО, тот опыт буду передавать молодым, рассказывать, как, что происходит. Патриотический настрой на передовой очень высокий. Вот хотелось бы рассказать обо всем об этом молодым подрастающему поколению. Я сам отец 3 детей, и сын очень патриотически настроен. Вот. И хотелось бы, чтобы таких детей было больше, и поколение не упустить в плане любви к родине. Между тем, около 600 молодых мужчин призовут на военную службу в рамках весенней призывной кампании текущего года. Глава Якутска Евгений Григорьев обсудил этот вопрос с военным комиссаром Евгением Крупенковым. Призывников направят для прохождения военной службы в пункты постоянной дислокации, размещенные на территории Российской Федерации. В Донецкую и Луганскую народные республики, а также Херсонскую и Запорожскую области граждан, призванных на военную службу в весеннюю призывную кампанию этого года, направлять не будут. Призывная кампания стартовала 1 апреля и завершится 15 июля. Еще раз подчеркнем, призывники не будут направляться для прохождения военной службы в Донецкую и Луганскую народные республики, а также в Херсонскую и Запорожскую области. Об этом напомнил военный комиссар Москвы полковник Максим Локтев. Он также сообщил, что весенний призыв этого года не отличается от предыдущих и проходит в установленные сроки. По его словам, 1/3 из призывников будет направлена в учебные соединения и воинские части, где за 5 месяцев освоят современную технику и получат военно-учетную специальность. Сейчас короткая пауза. В скором времени мы вернемся и продолжим программу. Не переключайтесь.
Продолжаем программу. Началась неделя с настоящего потопа на дорогах в Якутске. Дорожные службы усилили меры по откачке талых вод. Работа ведется в усиленном режиме, в 2 смены. Подробнее о работах на улицах столицы в материале. Центр города, но даже здесь сложно обойти огромные лужи. Машинам приходится буквально переплывать эти расстояния. Толщи снега, образовавшиеся после аномальных осадков, выпавших за последние месяцы, из-за потепления превращаются в воду, которая буквально топит городские улицы. В связи с потеплением усилены меры по откачке талых вод с заниженных мест дорожного полотна. Чтобы справиться с такими объемами, дорожные службы работают в 2 смены. В каждую смену выходит по 12-13 машин. Каждая из них вывозит около 120 кубометров талых вод. Но в этом году вот только началась оттайка, и все впереди. Но я думаю, что мы справимся с этим делом. Как бы все усилия вложены в это дело. Ну, пока вот справляемся. Ну, думаю, ну, привлечены еще, конечно, подрядчики, частный сектор, частный автотранспорт. Потому что мы не успеваем как бы охватить весь город. Работа по откачке воды началась еще 28 марта. За минувшую неделю с улиц города откачано 1660 кубометров талых вод. Это в несколько раз больше, чем в прошлые годы. Ежедневно у нас объем откачки растут. Если вчера мы откачали 600 кубов, сегодня уже планируем более 800 кубов откачку. Завтра, соответственно, еще будет больше помогать подрядчики. То есть в сутки у нас выходит от 23, 22-24 АСМ. Этот год у нас был аномально снежным, очень большое количество осадков. Если мы проводим параллели с прошлым годом, то у нас объем откачки увеличились 3-3,5 раза. Помимо подрядчиков к работе также будут привлечены предприятия города и республики. Это позволит увеличить количество машин на откачке талых вод с улично-дорожной сети Якутска до 30. Юрий Осипов, Георгий Григорьев, Якутск. И уже сегодня уборку от снега и талых вод проверили на территориях школ и детских садов. Первый вице-премьер Дмитрий Садовников и мэр столицы Евгений Григорьев лично осмотрели учреждения и поговорили с директорами. Во дворах многих школ до сих пор лежит снег и лужи. Как утверждают руководители образовательных организаций, работа по вывозу и откачке идет ежедневно, но из-за обильных осадков сил и средств не хватает. Также к объезду присоединился глава республики Айсен Николаев. Он отметил, что работы по Якутску ведут плохо и необходимо в кратчайшие сроки завершить полную санитарную очистку города. Администрации столицы дали неделю на вывоз снега и откачку талых вод. 31-я школа, например, где нас вызвал наш глава Ильдархан, по дороге заехал и нас пригласил, поругал за дело. И, конечно, будем стараться. И дано поручение, чтобы мы еще усилили работу административной комиссии городского округа. И надеемся, что все равно будем стараться, чтобы ситуация выровнялась. И пока ситуация не выровняется, наши структуры будут работать совместно с администрацией города Якутска. В течение всей недели Дмитрий Садовников руководил санитарной очисткой столицы. На совещаниях руководители округов и ведомств докладывали об откачке талых вод. После совещания первый вице-премьер отправлялся в объезд по городу. Всего привлекли свыше 100 единиц техники к откачке воды и пропарке водоотводных лотков. В целом по Якутску сейчас имеется порядка 56 тысяч погонных метров лотков. Городским службам по поручению главы и правительства вышли на помощь республиканские ведомства. За каждым министерством закрепили определенные территории, за которые они несут ответственность. Помощи, которые должны были оказать, пока, скажем, мягко начато не в тех объемах, которых мы хотели бы ожидать. Поэтому дано поручение ведомствам и министерствам правительства об усилении помощи территории. И сегодня, надеюсь, к 6 часам картина будет изменена. Надо дать должное, не все министерства так отнеслись. От потопа в столице к грядущему паводку. Подготовку к пропуску паводка обсудили на совещании под руководством главы Якутии Айсена Николаева. В этом году ледоход на реках республики ожидается на 1-3 суток раньше обычных сроков. Гидрологи прогнозируют максимальные уровни воды выше средних многолетних значений, особенно на малых реках. В заречных улусах и в горном районе из-за половодья возможно затопление прибрежных населенных пунктов и дорог. Опасения вызывает и обстановка
льда в городе Якутске. Период, когда весеннее половодье на реках. Высота снега составила 50. Хочу особо отметить, коллеги, ответственность здесь и органов местного самоуправления, которые должны на местах сейчас уже заниматься подготовкой к безопасному пропуску паводковых вод. И, конечно, достаточно серьезную работу всех наших служб. Потому что ситуация по малым рекам, она у нас, еще раз говорю, крайне такая тревожная. Причем не только по заречным нашим районам, где это достаточно часто повторяется, но и по центральным районам, в том числе и даже по городу Якутску есть вопросы, связанные с Мархинкой и другими малыми реками. А у нас, к сожалению, даже с водой на улицах города Якутска у нас город в этом году справляется плохо. Активно продолжаются превентивные мероприятия по ослаблению прочности льда. Провели распиловку участков рек на 80%. Работа по зачернению льда продолжается. Накоплены 25 тонн взрывчатых веществ. Развернуты более 270 пунктов временного размещения. Выше нормы. Мероприятия, проводимых на заторопасных участках, их, как мы знаем, 56, для минимизации последствий затопления населенных пунктов накоплен запас взрывчатых веществ в объеме 25 тонн. При необходимости он будет, по решению КЧС, он будет увеличен, если это будет необходимость. Созданы команды взрывников, имеются уже участники. 2 команды взрывников, по 3 человека, 6 человек будут участвовать в работе оперативных групп по отслеживанию, мониторингу паводкоопасной обстановки и проведению взрывных работ. Мероприятия главным управлением проведены во всех наиболее подверженных районах. У нас затоплению это 16 районов, проведены проверки готовности муниципальных образований и командно-штабные учения. А предваряло подготовку к паводку поэтапное закрытие ледовых переправ. Полностью закрыт проезд по ледовой переправе Хатасы-Павловск для всех видов транспорта. В межсезонье по линии будут курсировать суда на воздушных подушках. Из Якутска, с территории дамб 202 и 203 микрорайонов, из Нижнего Бестяха, с пункта ожидания железных дорог Якутии. На маршруте Якутск-Нижний Бестях будут работать 30 судов. Также суда курсируют по маршруту Кангаласы-Сотенцы. Как уточнили в Минтрансе региона, в период интенсивного ледохода пассажирские перевозки будут вестись с пересадкой на аэроботы. В этот период стоимость перевозки повысится с 1500 до 3000 рублей. При ухудшении обстановки на реке привлекут вертолеты компании «Полярные авиалинии». Между тем, штраф до 1 миллиона рублей грозит за несанкционированный выезд на лед. Как сообщает Минтранс, проводят рейды и патрулирование. Водителей за несанкционированный выезд на лед оштрафуют. Так, для граждан размер штрафа составляет от 3 до 5 тысяч рублей, для должностных лиц от 20 до 50 тысяч, а для юридических лиц от 100 тысяч до 1 миллиона рублей. А чтобы фиксировать попытки выезда на лед нерадивых водителей, на переправе Якутск-Нижний Бестях установили камеру видеонаблюдения. В управлении автомобильных дорог республики отметили, что за выезд на закрытые ледовые переправы грозят серьезные штрафы. Напомним, ледовая переправа Якутск-Нижний Бестях закрыта с 15 апреля. Идем далее. Нерюнгри считается одним из ухоженных городов Якутии, но не ко всем домам можно применить такое определение. Разрисованные подъезды, варварское отношение к общедомовому имуществу, мусор, брошенный мимо мусорных клапанов или оставленный старый диван возле подъезда – все это можно наблюдать ежедневно. Неоднократно ставили кодовые замки, последний просто залили клеем. Просто все было залито клеем, убрали. Доводчик сломали, установили мы пружину. Вечный спор между собственниками и управляющими компаниями. Кто виноват? Коммунальщики взывают к совести собственников жилья. Те уверяют, что раз они платят УК, то чистоту должны обеспечивать они. Кто? В подъезде уборщицы, а кто еще? Сами жильцы должны поддерживать чистоту. Это же их дом. Своих жильцов. Сами должны наблюдать за чистотой. У нас ТСЖ хорошо убирают. Ну и жильцы, конечно, должны тоже соблюдать чистоту. Собачек своих контролировать. Если это ТСЖ, они отвечают за это.
Хотя мусорная реформа вот уже несколько лет в разгаре, вопросы пока остаются. Одним из них является вывоз крупногабаритного и строительного мусора. К крупногабаритным отходам отнесены твердые коммунальные отходы таких размеров, при которых их невозможно поместить в контейнерах. Например, мебель или крупная бытовая техника. Размеры таких предметов превышают полметра в высоту, ширину и длину. Вывоз крупногабаритных отходов относится к зоне ответственности регионального оператора, и расходы эти включены в тариф. Соответственно, мы занимаемся этим, вывозим по заявкам потребителей. В летний период у нас после заявки мы в течение 7 дней осуществляем вывоз, в зимний период после заявки, поступления заявки в 10-дневный срок. Если кто-то из жителей в многоквартирном доме затеял ремонт, то он не имеет права вынести и разместить образовавшийся строительный мусор на контейнерной площадке. Он обязан сам или через управляющую организацию связаться с компанией, которая вывозит отходы, и заключить с ней договор на вывоз мусора. Чаще всего это куски колотого кирпича, бетон, асфальт, строительные запасные части железные большие. Ну, то есть все, что делается при демонтаже железобетонных конструкций. Совсем недавно депутаты Госдумы предложили запретить мусоропроводы во всех новостройках, а также заварить их в старых домах. Данные нововведения должны ускорить проведение мусорной реформы в стране, в том числе в части борьбы с переполненными свалками и перехода к раздельному сбору отходов. Хорошо, если запретят, потому что, ладно, вот у нас ТСЖ, у нас следят за этим, убирают, а в таких, как пятиэтажки, быстро забиваются, быстро пожары, вонь, туда кидают. пожары, потому что есть такие граждане, которые берут, курят, бросают, им все равно. Это будет плохо, потому что как человек с 9-го этажа старенькая будет ходить. Такие же старые, как я. С одной стороны, да, кошек, крыс много очень в подъездах, может, крыс поменьше станет, потому что так-то кидают, как ее, мусор полностью в рассыпную, получается-то, с ведер, а выносим мы в пакетах. Сложенные, упакованные. Это будет вообще грязь на улице. Сейчас вот многие же люди выносят мусор на подъезды. И что? Машина сколько не приезжает? И что там творится? Это правильно. Но должны тогда техника быть, чтобы убирать мусорокамеры. То есть будут выносить, выкидывать вот, все это. А нехватка машин, это будет все накапливаться, будет запахи. А следующее новшество не должно встретить противоречия. С мая этого года за вывоз мусора россияне смогут платить меньше. Перерасчет платы за это будут делать всем жильцам, которых не было дома более 5 календарных дней подряд. Чтобы оформить перерасчет, нужно обратиться в УК с заявлением и документально подтвердить, что вы отсутствовали дома. Заявление нужно подать не позднее, чем через 30 дней после возвращения. Кстати, такую практику можно будет опробовать уже на предстоящих длинных майских праздниках, если на это время вы уедете из своего дома. Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерингри. Жить и работать в комфортном и безопасном городе. Как преобразится Нерингри в ближайшее время, расскажет Иван Лазаренко. Продолжается благоустройство общественных пространств в столице Южной Якутии. Так, нерюнгринцы могут принять участие в рейтинговом онлайн-голосовании по выбору общественных территорий для благоустройства в следующем году. Голосование проходит с 15 апреля по 31 мая. Участие в голосовании принимают 2 проекта. Первая территория – это парк Амикан спорта и отдыха. Там запланировано, опять же, в плане в дизайн-проекте включены дорожки, велодорожки, тротуары, этнографические, так сказать, комплексы. Вторая территория – это территория, расположенная в районе Центра культуры и духовности. Первую часть мы делали этой территории еще в 2016 году. Соответственно, необходима уже эта реконструкция. Территория называется «Парк культуры». Она будет в себя включать также реконструкцию старого парка, сквера и благоустройство новой территории. Будут опять же включены и малоархитектурные формы, детские игровые, спортивные, тротуары, освещение.
Ну что ж, будем надеяться, что все-таки жители Нерюнгри проявят ответственность и проголосуют за проекты, которые представляет город на рейтинговом голосовании. Ознакомиться со всеми проектами можно на сайте 14.городсреда.ру. Этот адрес сейчас на ваших экранах. Ну, собственно говоря, на этой площадке можно отдать и свой голос. Еще одно общественное пространство, работы на котором продолжатся в этом году, это сквер «Западный», строительство которого проходит по программе «Комфортная городская среда». На первом этапе здесь появятся удобные пешеходные дорожки и освещение. Естественно, это будет большой, хороший сквер, огороженный сквер, в котором будут малые архитектурные формы, будет зона для детей, будет зона для подростков, ну и зона отдыха для других слоев населения, вообще для всех людей. Будут беседки, будет иллюминация. В общем, мы все должны увидеть через пару лет долгожданный, красивый, замечательный сквер, дополнительное место притяжения. Также город Нерюнгри снова принимает участие в программе «1000 дворов». В прошлом году по ней было преобразовано 6 придомовых территорий, еще столько же запланировано в текущем. Также продолжится работа по реализации мастер-плана Нерюнгринской городской агломерации. Иван Лазаренко, Захар Головин, Нерюнгри. После паузы мы вернемся и продолжим выпуск. Оставайтесь с нами. Это Якутия день за днем. Мы продолжаем. В Якутии за первый квартал года добыто более 5 тонн золота. Рост объемов золотодобычи вызван увеличением производственных мощностей на предприятиях «Селигдар», «Полюс Алдан» и «Нерюнгри Металлик». В регионе прирост запасов золота по итогам 5 лет составляет 229 тонн, а суммарная добыча благородного металла достигла 196 тонн. В последние 3 года республика по добыче золота входит в тройку первых среди регионов страны. Сегодня в Якутии лидерами по добыче золота являются Алданский, Алекминский, Эмиконский, Тампонский и Усть-Майский районы. Ну а в тепличном комплексе «Саюрий» в этом году планируют произвести 2400 тонн овощей. В текущем году агрокомплекс выходит на свою проектную мощность. По итогам 3 месяцев комплекс выполняет план по производству с опережением на 16%. Это 704 тонны свежих овощей и зелени. Также этой весной в продажу ввели новый сорт огурцов, который отличается от базового большей длиной и иным вкусом. Продукцию агрокомплекса можно купить в более чем 150 торговых точек города. Напомним, круглогодичный тепличный комплекс «Саюрий» является резидентом территории опережающего развития. Проект запустили весной 2016 года. Постоянно спрашивают, как вы там работаете, что, где, как. Действительно все растет, все зеленое, да, ты в зелени работаешь? Я говорю, да, у меня там джунгли, у вас тут зима минус 55, а у меня там джунгли, говорю. Все удивляются, тоже интересуются. Некоторые даже хотят, я вот даже некоторых своих друзей пригласил сюда работать. Им тоже понравилось, здесь мои тоже друзья работают по моему приглашению. Тоже понравилось, все работают. Крупнейшее лесопромышленное предприятие «Алмаз» готовится к началу строительного сезона. В этом году компания планирует увеличить объемы заготовки круглых лесоматериалов до 150 тысяч кубических метров, а объем переработки доведут до 100 тысяч. Сейчас компания реализует хвойные пиломатериалы и производит широкий спектр профильных изделий из древесины. Также в апреле этого года на совещании реализации инвестиционных проектов в республике под представительством полпреда Юрия Трутнева были вынесены на обсуждение вопросы модернизации завода в Якутске и расширения лесозаготовки в поселке Витим. Я руковожу лесопроизводственным участком. В данное время идет подготовка к сезону. Увеличивается штат рабочих единиц. Подготавливаемся к сменной работе. Планируем увеличить наше производство. Ну, в целом работа идет неплохо. Достижения в труде не оставят без внимания. 50 лучших тружеников республики станут обладателями премии главы Якутии «Человек труда». Такое вознаграждение популяризирует ценности труда, является ориентиром для высоких результатов. Назначат премию по итогам 3 этапов. Сначала лучшего работника выбрали в трудовых коллективах. Затем более 250 организаций направили ходатайство ведомствам. Из них специальной комиссии представили 102 заявки. В итоге комиссия выбрала 50 тружеников.
сотрудников. Все они представители разных профессий и имеют стаж работы от 10 до 50 лет. 12 апреля этого года состоялось заседание комиссии по присуждению премии главы республики, на котором путем открытого голосования членами комиссии было отобрано 50 лучших тружеников республики. В список победителей вошли 29 работников производственной сферы деятельности и 21 работник непроизводственной сферы. Трудовая деятельность каждого победителя, труженика удивляет и поражает своей преданностью любимому делу и высоким профессионализмом. Чествование лучших тружеников республики пройдет в ближайшее время в дни празднования 1 мая. В Ленском районе на рынке труда представлено более 150 вакансий. Многие предприятия испытывают кадровый голод. В основном отсутствуют специалисты рабочих профессий. Центр занятости населения несколько раз в год проводит ярмарки вакансий. Очередная прошла на этой неделе, но проведена она была в новом формате – онлайн, рассказывает Светлана Балеева. Яна Игонина стала одной из первых посетительниц ярмарки трудоустройства. Девушка закончила колледж по специальности программирования, а работу искала бухгалтера. Рассматривала и другие варианты, связанные с документооборотом. Оставить резюме и подать заявление онлайн ей помогли сотрудники Центра занятости. Вообще все очень просто и легко. Ну, в смысле, объясняют же, сказали, что сделать, куда зайти, как оформить резюме. После составления резюме начальник отдела трудоустройства Наталья Чувашова провела модерацию. Обработав полученную информацию, система выдала подходящие варианты вакансий для Яны. В данном случае мы уже отработали вот с девушкой, предложили ей два варианта. Это вакансия бухгалтера в РОВД и специалист по мобилизационной службе, также в органы внутренних дел. С чем девушка согласна, но в силу вот ее узкой специализации, поэтому она рассматривает два варианта. В этот день были представлены вакансии компании «Алмаздотранс», Ленской больницы, полиции, строительной компании «Завтра семерки» и «Газпром-Трансгаз Томск». Это 81 вакансия, порядка 200 единиц. И поэтому мы с этим предприятием на протяжении ряда лет работаем. Ну и, по крайней мере, они на сегодняшний день наши постоянные клиенты. Все вакансии, которые представили предприятия на сегодняшний день, они размещены на портале «Общероссийская база вакансий. Работа России». Подать резюме можно в любой момент, самостоятельно, дистанционно, не выходя из дома, зайдя на сайт «Работа РФ». Те, кто испытывает сложности, могут обратиться в Центр занятости населения, где специалисты помогут заполнить все необходимые документы. Благодаря Центру занятости населения нашла себе новую работу и Анастасия Гребенькова. Девушка в начале апреля позвонила специалистам по трудоустройству в надежде узнать, как встать на учет по безработице. Но этого делать не пришлось. Нужно было лишь повторить ту же процедуру, что и Яна Игонина на портале «Работа России». Когда я пришла в Центр занятости, то мне специалисты предложили вакансию свободную именно инспектором в Центре занятости. Я согласилась, и вот я уже работаю на новом месте. Я работаю с организациями, работаю по квотам, по трудоустройству граждан, которые испытывают трудности с трудоустройством. Это инвалиды, матери-одиночки. Через Центр занятости населения трудоустроился и Олег Колотыпов. Мужчина теперь работает в авиалесоохране, десантником пожарным. Обучили и буквально съездили на неделю в Мирный, дня 3, наверное. Спуски с вертолета, и там все просто, спусковые устройства, вот, которые мы разбирали, вон они лежат. Все просто нажимаешь, спускаешься, и с парашютом сложнее прыгать. До этого мужчина трудился в автобазе дежурным водителем, но должность его сократили. 4 месяца Олег состоял на учете в Центре занятости населения. Специфика новой работы ему была совсем незнакома. Но обучение он прошел успешно и уже готов приступить к своим обязанностям. Себя зарекомендовал с хорошей стороны, исполнительный, но, как говорится, покажет себя на пожарах. Дальше уже будем смотреть. Сегодня кадровый голод испытывают многие предприятия. На сезонные работы требуются приемоздатчики, большая нехватка стропольщиков, водителей всех категорий, слесарей различных разрядов, автокрановщиков и крановщиков портального крана. И для того, чтобы вот закрыть такую кадровую потребность через Центр занятости, у нас проходит сейчас группа обучающихся, да, вот как раз-таки для того, чтобы закрыть частичную, возможно, и полную нехватку специалистов как раз-таки вот на период навигации в Алмаздотранс. Проходит обучение стропольщики и проходит обучение специалисты автокранов и башенных кранов. Опять-таки с конкретным уже трудоустройством на период навигационный. Также ведется предварительная запись ленчан на обучение газорезчиков и водителей различных категорий. Светлана Балеева, Виталий Андреев, Ленск.
В прошлом году в Мирнинском районе 16 детей-сирот получили свое собственное жилье. Программа обеспечения детей-сирот продолжается. В этом году отдел опеки и попечительства по району планирует обеспечить жильем 19 детей, 5 из которых получат сертификаты на приобретение квартир. Подробнее в сюжете Анны Васильевой. Обеспечение жильем детей-сирот в Мирнинском районе – одна из важнейших задач. Сегодня в списке на предоставление жилья детям-сиротам от государства состоят 52 детей. Напомним, за прошлый год в районе 6 детей-сирот получили сертификаты на приобретение жилья. 10 детей получили свое собственное жилье, одними из которых стали 19-летние сестры-близнецы Алина и Полина Соклаковы. Нравится мне квартира, да. Вот когда первый раз ты сюда зашла, как вот вау, там, ну вот обрадовалась, что это твое? Да. Ну здесь это все. Вся квартира понравилась. Меня зовут Полина, мне 19 лет. Мне, когда я пришла сюда, очень нравится эта квартира. Я ее получила в 22 году, и мне она очень нравится. Сестры воспитывались в многодетной семье Владимира Винниченко, у которых 9 детей своих, кровных, и 19 детей приемных. Был в Курской области детский дом. Пены, по-моему, называлось это село. И вот так вот они с этого края в Якутии оказались. Вот. Ну и все как обычно, находились в нашей семье. Вот. Ну и так вот время пришло, выросли они, пришло время, так сказать, во взрослую жизнь адаптироваться. И вот здесь вот потом опека нас обрадовала, мы как бы не надеялись быстро квартиру получить, но вот так вот получилось, что сложилось, выделили квартиру. Вот. И, как вы сами видите, квартира очень хорошая, новый дом, все здесь есть, тепло, светло, как говорится. В 2023 году планируется обеспечить жильем не менее 19 человек. В этом году выросла сумма, которую можно потратить на приобретение жилья с помощью сертификата. Поэтому, как ожидается, таким инструментом воспользуются 5 детей-сирот. Жилье мы приобретаем в каменных вариантах от 24 до 44 квадратных метров. И чтобы квартиры соответствовали всем требованиям Санпина. Что здесь подразумевается? Ну, во-первых, чтобы были счетчики на горячую и холодную воду. Это уже установленная норма. Мы смотрим, чтобы не требовался никакой ремонт. Естественно, чтобы наши дети могли сразу после приобретения, когда мы им вручим ключи, у нас многие сразу же заселяются. И многие граждане также, когда спрашивают, кому мы приобретаем жилье, многие оставляют мебель, ну, практически все. У нас последнее время очень много других детей переводятся к нам и встают на учет в качестве нуждающихся из других регионов. Это не только наша Якутия, также у нас очень много детей с Иркутской области, с Бурятии. У нас было несколько человек, это с Новосибирска переехали, когда наши дети приезжают учиться в наш колледж и с других улусов. И, естественно, когда, походив по городу, посмотрев, они принимают для себя решение на получение жилья именно у нас в Мирнинском районе. Очень важно получить свое жилье. Несомненно, для каждого сироты новый дом становится местом, где каждый сможет построить свое счастливое будущее. Ведь свой уютный уголок куда важнее. И это отрадно, что государство помогает детям-сиротам и так обиженным жизнью обрести свой очаг. Анна Васильева, Якутия, день за днем. Далее еще одна короткая пауза. Вскоре мы вернемся. Дождитесь.
Мы продолжаем. Завершился прием заявок на гранты главы Якутии на развитие гражданского общества в этом году. Всего по 16 грантовым направлениям поступило более 400 заявок. По результатам конкурса среди социально ориентированных некоммерческих организаций с учетом софинансирования фонда распределят более 117 миллионов рублей. Итоги будут размещены на портале grants.yakutia.click до 23 июня. Реализация проектов начнется с 1 июля. Напомним, гранты главы Якутии учреждены в 2020 году главой республики Айсеном Николаевым. Конкурс проводится ежегодно Министерством по делам молодежи республики. Были очень много, на самом деле, заявок подано по таким популярным направлениям, как патриотика, добровольчество. Отдельно были отмечены, популярны также направления, связанные с поддержкой семьи, материнства и детства. Ну и традиционно, естественно, много заявок по молодежной политике и поддержке гражданского общества. Сейчас, получается, министерство осуществляет первичный отбор на соответствие основным требованиям конкурса. Потом приступит к оценке 40 независимых экспертов. Международный день памятников и исторических мест отметили на неделе в Якутии. В столице в надвратной башне Якутского острога презентовали восстановленную карту, проект генерального плана застройки города Якутска 1939 года. Карта подготовлена ленинградским отделением Гипрогор. Ее восстановили в этом году якутским городским отделением Всероссийского общества охраны памятников истории и культуры. Над генеральным проектом реконструкции Якутска того времени работали около 50 крупных специалистов. На карте намечены генеральные линии развития города на ближайшие 15 лет. Кроме этого, отведены участки для строительства Дома советов, государственной публичной библиотеки, пединститута, кинотеатра, кожзавода и других объектов. Это рабочая карта для подготовки генплана 1939 года. И я думаю, что вот мы сделали, правда, оригинал в очень таком плачевном состоянии, поэтому мы ее отсканировали, в современном, так сказать, виде, чуть-чуть увеличили и вот распечатали. И сегодня мы представляем всем, кому интересно, горожанам, архитекторам, вот эту карту. Поэтому всех горожан с праздником, гостей, всех милости просим, с удовольствием покажем, расскажем. Далее о спорте. Российские биатлонисты продлили сезон тренировок. Группу спортсменов в Алдан привез заслуженный тренер Юрий Каминский, который на этот раз сам встал на лыжи. За тренировками наблюдал Руслан Павлов. Заслуженного тренера России по лыжным гонкам Юрия Каминского нечасто увидишь стоящего на лыжах. На самом деле поводов несколько. Один из них – лично опробовать новый инвентарь российского производства. Во-первых, надо помобильнее быть, чтобы переехать с одного участка трассы на другой. На лыжах это удобней. И, конечно же, решил немножко сейчас сам подтянуть форму, немножко заняться собой. Ну и лыжи какие-то новые, говорите, да? Лыжи, да, это наши российские лыжи, которые изготавливают в Балабаново. И вот эти новые образцы опытные сейчас пробуем. На этих образцах уже юношеские соревнования всероссийские выиграл парень. Лыжный сезон в России завершен, а Каминский вновь привез в Алдан группу молодых биатлонистов. Наличие здесь снега позволяет ребятам продлить тренировки и отработать технику. Можно продолжить сезон, именно подготовки, отработать свои какие-то недоработки за сезон, потому что трасса хорошо подготовлена, и есть возможность как-то стать сильнее даже, потому что не все регионы могут позволить себе, то есть в апреле найти снег и покататься, потренироваться. По мнению Юрия Михайловича, пришло время пересмотреть сезонный календарь с учетом российских реалий и возможностей, какие есть в Алдане и других северных регионах страны. Кататься на натуральном снегу до начала мая – уникальная возможность, которую необходимо использовать в полном объеме. Если так вот проанализировать, нам, наверное, сейчас все-таки надо уходить от европейского календаря, который ориентирован на их климатические условия. У нас возможность до мая спокойно проводить соревнования любого масштаба. И такие центры, как Алдан, Петропавловск-Камчатский, Мурманск, они не задействованы вообще сейчас во всероссийских соревнованиях. Естественно, их надо, мне кажется, задействовать. И вот Кубок Багалии сейчас это первая ласточка, я надеюсь, будут следующие.
Наличие именитых тренеров и спортсменов сборной страны в зоне досягаемости сразу привлекает внимание начинающих лыжников. Молодежь неизменно хочет фото на память и совет от опытного наставника, который воспитал не один десяток чемпионов. Руслан Павлов, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Олимпийская чемпионка по художественной гимнастике Ксения Дудкина провела отбор юных спортсменок для участия в международных спортивных играх «Дети Азии». По итогам контрольных тренировок лучшие гимнастки будут заниматься у именитой спортсменки на олимпийской базе в Новогорске. Эта договоренность была предварительно достигнута во время визита Ксении в республику на фестиваль «Мусустар». Тренировки шли несколько дней. Вначале их посетили около 20 гимнасток, затем осталась половина. И из них только самые способные и подающие надежды девочки будут удостоены права защищать честь республики на международных играх и заниматься на одной площадке со сборной России. Условия максимально хорошие, максимально для того, чтобы их собрать, чтобы они поняли, как нужно работать, чтобы они смотрели, учились. Это очень важно, ездить, смотреть, потому что они очень редко отсюда выезжают вообще. Поэтому смотреть, учиться, видеть, понимать, как работает сборная, как это все выглядит, как должно выглядеть. Я надеюсь, что для них это очень большая мотивация. Такой уходящая неделя была глазами наших корреспондентов. Мы продолжим следить за развитием событий. Оставайтесь с нами.